Я, завтра, я учусь в седьмом классе. И так как я еще не определилась в профессии, я вам расскажу про то, что я люблю делать. Первое. Я люблю путешествовать. Это я учу английский, что мне тоже нравится. И сейчас я вам покажу несколько фотографий из стран, где я побывала. Но это не все страны. давайте силы. Ну, это, это Словакия. Сюда мы приехали в этом году на лыжи. Это тоже было в А это Оренбург. Оттуда родом мои родители и все мои родственники. Это возле Оренбург из музеев, про историю человека. Это по памяти Кушкина есть одна достопримечательность этого маленького городка. То, что этот мост символически разделяет Европу и Азию, потому что Оренбург стоит как раз на границе. Это была очень высокая лестница, ее даже сейчас не видно, она вот так вот заворачивает. И это я после восхождения. Это все на этот да, водопад очень богат своими водопадами и делает. Этот водопад упал. Это где? Да. В реке, да? Очень красиво. Надо все сделать. Очень красиво. очень красиво. И это все, правда, было, это мы все видели. Вот на этом водопаде, О. вот на этом водопаде, э, вот на этом углу есть даже такое представление. Там, как бы мы ездим, там садишься на паровозик, едешь по железной дороге и останавливаешься и сможешь на различные водопады. Вот на этом водопаде вот здесь вот стояла женщина, которая танцевала. И много там было женщин, которые из разных углов как бы выходили, вот как будто это одна танцевала. Это Было очень красиво. А, это, мы ехали по дороге, это возле ледника ехали, увидели вот, просто целое поле вот этим вот сеянным. Этот турист сделал как бы, чтобы сюда вернуться. И вот я сделала вот свой, оказался самым большим. Что это? Что это? А это я поймала такую рыбу. ближе, я... А, маленькая. Вот тебе лет Да. Ну, а здесь я, наверное, лет 10. А, самая маленькая? Да, и просто мне было очень тяжело эту удочку там просто мне дали такой как кран, и я на, нажимала на клавишу, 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 и вот такую рыбу. И еще поймала вот такого вот чудовище. что это? Это что Да, А, это кальмара, да. Это фракция. Это фокалмапа. Вот, да, вот, да. Так, это... Айсю. Айсю. Мне очень тяжело это говорить. Это мост, который строили этим Да. Это, это... было был водопровод. Тут приходят люди, а вот здесь вот течет вода. Ну, раньше тепла. А это мы во Франции да. Франции... Да. жили в Шадо. Это как замки старые. Но это сделано сейчас да, в вот. Эрли. И это там Вот, на Они... вот это вот одно из Шитов. Это самое древнее. Раньше это было Абанка. Багатство? А базу? Это как, ну, типа, ну, где? Типа ну, типа церковь, а не церковь, так где... Кто ну, где жили, церкви. Жили. Церкви, так, там так, живут, а еще бонар. во всем своем а, я всегда беру с собой альбом и карандаши. Потому что еще одно, одна вещь, которую я люблю делать, это рисовать. И это вот картина, которую я рисовала вчера. Да. Это пирог. Это... это мой набросок был, а то уже... <свист> да, это я рисовала. <свист> а <я> <свист> это пока что фон. Я еще не придумала, что я самое главное. Поэтому это только фон, но его папа сказал, что он тоже не Процесс рисования. На <свист> полу да? Прав прямо на полу, потому что в подвале было холодно, а у меня пока построится не Вот так. Ну, это так, дорожечки. Это начинание моей картины. А, вот а вот как она сейчас. Вот. Она. Ой. Это одна из моих самых любимых картин. Ну, третья картина. Да, вчера. Это О, такая как это. это Ива. Да, Ива? это Да. да. Ива. Ну, это, да. Это рисовала? Да. да. Вот это вот это вот это вот это вот вот это вот это вот она рисовала, а вот это вот это вот это

или ну, в плане того, что она да. фотографии показывала или сфотографировала их потому что они понравились или просто хотела а научить а, да. я просто да. большинство фотографий сделала, здесь сделал папа пупа, потому что он ну, очень так, профессиональный фотограф и, и очень много всяких объективов поэтому чаще всего фото и то только из моих была одна фотография когда мы увидели Хорватию а все остальное хватало по А вот, допустим, ты не все не а то еще Слушай, если я сейчас тебе буду это перечислять, давай, хорошо. Хорошо. Я это взяла самые такие живописные страны, которые Здесь мне были, вот вот понравились. Я еще была в Великобритании, Верный. в городах Манчестер, Манчестере, Ливерпуле и в Лондоне. Потом... А Классно. Потом я еще была в, ну, в Турции, Ничего. ну это все. Пять раз была. Потом э, в Египте была. И еще, в Голландии собирались скоро лететь. Пока, пока, еще. Потом еще была ну, еще на лыжных курортах. Ляж, бас, ну, на пляж, ну, много еще. Есть еще есть такой у меня. Да. Ты будешь еще профессию, Надо сказать, ну вот там все. Так, да? Вот скорее всего, я не хочу это связаться со свою профессию. Это лично для меня. Вот. Ход, мне бывает как плохо, а вот я сажусь, раз рисую, и мне становится хорошо. Я себя так отдаю картину. И, может сказать, это запасной аэродром будет, потому что если там что-то, какие-то проблемы на работе, раз нарисовал ну и продал картину. Потому что сейчас я уже собираюсь делать интернет-магазин. А мне еще один вопрос просто не слышишь, они тебя вдохновение, вот ты говоришь, у тебя когда плохое настроение, так как когда плохое настроение, Нет. Как, как это это дело вдохновения и свободного времени. А. Я вот приду, вот вчера у меня было свободное время. Я пришла, села и села, дала тетя, ну, художница. И она мне говорит, Полина, порисуй. Я это все рисовала по стене. Я еще рисую акрыл. И я решила рисовать. Ну, вот так вот я нарисовала Тих, картину. Картину одну нарисовала, она мне подправила там, где девочка стоит за она мне руки чуть, -чуть подстраивала и считаю. дерево. Потому что оно не получилось там, вот, вот такое. И она вот. чуть -чуть его сделала более натуральным. А так да, все что мной, я рисовала сама. Но еще много есть картин, которые я рисовала, но, к сожалению, когда мы переезжали в новый дом, то все было утрачено много картин. Было утрачено много картин. Скажи, пожалуйста, а ты вот Даша, да. А, а, ты, ты рисуешь картины? Ты чем рисуешь? Ну, знаешь, там рисуют, например, пастель. Я, рисую пастель, акрил. Я рисую пастелью, акрилом. Но на самом деле... А я... чем она ну, отличается? Ну, потому что пастель это... Пастол, пастол, это... Она... Смотрите, пастель да. это как мелки, но они как бы... Другой как на бумаге. Да, на бумаге. Потому что мелки там на асфальте чаще всего. Потом акрил это краска, как... Ну, совсем... Да, ну, короче, когда красишь, оно потом не осыпается, как гуашь. Она клёвая. Так, а потом еще я не, только рисую, я еще просто занимаюсь творчеством. Вот недавно мне папа добил вот такую рамку, а не зеркало. И я сейчас буду рисовать эту рамку, и папа ее с мамой повесит на веранду. Еще я люблю делать, ну, просто, как бы, делала, например, на Новый год я сделала подделку, мини-город. Я ее сначала скрепила с глины, все, а потом все разукрасила. Еще я делала, например, сказали, нарисуйте запорожскую сеть. Я сделала макет из зубочисток, из суперклея. Потом в неделю отмывался суперклея. Вот так. Запорожскую сеть а сделала просто из зубочисток? Да. Нет, не из э, этих, спичек. А. я не брала и по одной спичке клеила, клеила, клеила. А еще сделала, а, а еще сделала римский дом. Потому не что, не что я просто могу. Если бы запорожскую Подожди и два полных дня. А просто я один день делала закрытую. Ну, ага, ну да. два полных дня, потому что у было вдохновение, мне так это нравилось. Так. Раз вот церковь, раз вот дом, раз вот потом а э -э целый год. оружие да. да. И заброшка и сись появилась. Даже я за год. Сфотографируй хотя бы, покажи нам ее. Да, пожалуйста. К сожалению, я, поделюсь. я поделюсь. ее, я ее учитель истории, как я это увидел, через. Можно я ее все заберу, я буду детям показывать. И также это римский. в той школе идут, да? Да, ну я могу попросить фотографии Если когда зайду. Могу попросить фотографию. Да. Я занималась это, когда была маленькая. Сейчас я уже часу, но на отец говорит, что мне надо надо на чем-то сосредоточиться потому что вот фон, не... ну, не очень хорошо получился. Но это как. Это реально красиво, очень красиво на рисунке получилось. Это одни из самых красивых, можно сказать. Поэтому... Так, спасибо. спасибо за внимание. Так,